Итак, автомобиль Opel Astra F 92 года выпуска, двигатель C18NZ, пробег по спидометру 265 тысяч километров, вряд ли родной, так как хозяев было много. Коробка передач автоматическая. Холодный запуск двигателя до замены гидрокомпенсаторов. Так как они стучат, решил записать звук на холодном двигателе и на горячем. Лампочка Check Engine погасла. Идем слушать двигатель.